Нарисовал Вова петуха, а раскрасить ты его и забыл. Пошел петух гулять. — Что ты ходишь такой нераскрашенный? — удивилась собака. Посмотрел петух в воду, и верно, собака правду говорит. — Не печалься, — сказал собака, — иди к краскам, они тебе помогут. Пришел петух к краскам и просит. — Краски, краски, помогите мне. — Хорошо, — сказала красная краска и раскрасила ему гребешок и бородку. А синяя краска — перышки на хвосте, зеленая — крылышки, а желтая — грудку. «Вот теперь ты настоящий петух!» — сказала собака.